Ну что ж, друзья, всем привет! Мои хорошие, сегодня мы с вами будем читать стихи про диких животных, а заодно их мы будем изучать. Подписывайтесь на канал Star Kids и ставьте лайк. Жираф ел кашу ложками, что выше пальмы стать. Теперь он может рожками до солнышка достать. Любимая еда жирафа – листья акации. Добрый слон не любит спешки, любит фрукты и орешки, любит в поле погулять, тушу из хобота принять. Слон – самое тяжелое сухопутное животное. Какой же у тигрят замечательный наряд! Хвост, полосочку и брюшко. Не тигренок, а игрушка. Тигры – самые крупные дикие кошки в мире. По тропинкам жарких стран ходит пара обезьян. Отыскать хотят бананы сын и мама – обезьяна. Покажи смешные рожицы, как обезьянка. Нарядилась зебра-броска, черно-белая полоска. От ушей и до хвоста не лошадка, красота. Каждая зебра имеет уникальный рисунок из черных и белых полосок. Царь зверей с роскошной гривой, лев сдаваться не привык. Лишь для львяток он игривый, добрый папа, озорник. Порычи, как лев. Носорог неотразим, кто еще сравнится с ним? Бесподобный дивный рог, что ж не весел носорог? Птички-невелички собирают с кожи носорога насекомых, спасая его от болезней. Без проблем и без хлопот поживает бегемот. Он забот не замечает, пузырьки в воде пускает. Бегемот может задерживать дыхание под водой до 5 минут. Как интересно, друзья! Вдоль равнины поутру скачет мама-кенгуру. И зевая, с ней с просонок в сумке скачет кенгуренок. Где кенгуру носит своих детенышей? Ну, конечно же, в животе. Попрыгай, как кенгуру. Молодец, дружок! Ну что ж, друзья, на этом стихи про диких животных заканчиваются. Мне было очень весело с вами. А если вам тоже понравилась эта замечательная книжка про диких животных в стихах, мои хорошие, не забудьте поставить лайк. И мне будет безумно приятно. Люблю вас. До скорой встречи. Пока-пока.